Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Як ми знаємо, що ми чи близька людина хворіємо, наприклад, на грип? жар, знижений апетит, знижений тонус, запаморочення, респіраторні прояви десь так. Що ми робимо, коли хворіємо на грип? Ми приймаємо противірусні препарати, ми збільшуємо кількість рідини в організмі, лікуємо місцево вражені дихальні шляхи, забезпечуємо спокій та відпочинок Обеззаражуємо повітря, ізолюємося чи ізолюємо хворого. Та наповнюємо його життя турботою та любов'ю. Як ми знаємо, що ми чи близька людина зараз у депресивному стані? І що ми робимо? Кажемо: не сумуй, бо воно того не варто. Давай вставай, відірви свою п'яту точку та мерщій зміни своє життя на краще, звинувачуємо у лінощах та безвідповідальності. Не зовсім схоже на ставлення до родича у грипі, скажімо так. Що ми взагалі знаємо про депресивні стани прямо зараз і якраз до сезону. депрессия, как вам кажется, чи статистично частейше встречается депрессия в реальности, чем мы имеем про у уяв? Ну, начнем с того, что у психиатров и у психологов разный взгляд на депрессию. Да, у обывателя, у психолога, у психиатра. С точки зрения психиатра, это достаточно тяжелое расстройство, которое проявляется нарушением социального функционирования человека. Человек не может нормально работать человек отказывается ходить на работу, ухаживать за самим собой. Поэтому для психиатра депрессия – это действительно серьезное состояние, которое мешает человеку жить. С точки зрения обывателя, это то, что чувствуется как груз, тоска, печаль. И действительно мешает человеку, снижает качество жизни, но не мешает его функционированию. Насколько она часто происходит в мире, зависит от установок, от легенд, которые ходят в мире. То есть, где порог депрессии, где порог нормы, где порог патологии. То есть психологи вы тоже перераховали до обывателей? Сфера компетенции психологии – это не заболевание, период до заболевания. Да? Тому вони приближені к обивателям. Психологи повинні працювати з тими людьми, які ще не заболіли. Чи маємо такі чіткі ознаки, коли ми їх бачимо у собі, чи можливо бачимо у близької людини, коли ми можемо сказати, що можливо це депресія, що можливо ми маємо звернутися до спеціаліста? Человек перестает радоваться некоторым обыденным вещам. Он перестает радоваться солнышку, он перестает чувствовать запахи и восхищаться этими запахами. Да? Вот это первые признаки депрессивного состояния. Второй признак – это в том, что человек ставит свою грусть, тоску на первый план своей жизни. То есть он начинает быть озабочен, самими последствиями этой депрессии, поэтому она начинает мешать. Третий признак у него не хватает ресурса для своей свободной жизни. Да? То есть он постоянно грустит, он постоянно начинает бороться со всякими дискомфортными состояниями. Да? Теряет веру в позитив, видит только плохое вокруг себя. Вот, вот с чего начинается депрессия. Да? Ну а потом присоединяется те проблемы, которые уже связаны с депрессией. Человек не может эффективно работать. Он перестает общаться со своими близкими, перестает уделять внимание своей семье и самому себе. Человек рожден для счастья. Да? Если он не способен испытывать и хорошие, и плохие эмоции, а испытывает только плохие эмоции, то с ним что-то не так. Депрессия ли это в клиническом э, плане или депрессия это как уныние? Здесь не важно, человеком что-то не так. Как выглядит диагностика депрессии специалистом? Как это вызначается? Депрессия диагностируется путем клинической беседы, путем осмотра больного и путем беседы с ним. При этом специалист должен быть достаточно грамотный, чтобы не принять только слова пациента, только жалобы. Если ко мне приходит женщина, которая говорит, у меня все плохо, я в глубокой депрессии, но при этом она ухожена, она хорошо одета, на ней хороший, качественный, даже вызывающий макияж, то я не вижу клинической депрессии. Я вижу, что человек попал в сложную ситуацию и хочет обратить на себя внимание. Да? Это депрессия, которую можно сейчас за депрессией. Психолога, да, на самом деле это печаль, уныние трудный период в жизни, но это не депрессия а клиническая. Да? И наоборот, если человек приходит и с мрачным видом говорит, что у меня все хорошо, никаких проблем нет, ну а работа, ну работа есть, но я на нее там не хожу, мне трудно с ней справляться. Да? то тут можно подумать, что у человека действительно депрессия. Но в любом случае, это диагностируется специалистом в результате беседы, в результате клинической направленной беседы, которая входит не только слова, но и наблюдение за пациентом. Декілька прикладів причин, на фоні яких розвиваються депресивні стани. Тривала тяжка хвороба, Безкінечне лікування, особливо у не найкращих за умовами у наших країнах стаціонарах, несприятливий прогноз хвороби провокують функціонування мозку з порушенням звичних і нормальних для продуктивного і радісного життя зв'язків. Всі думки, емоції формуються навколо домінуючого депресивного переживання. Переживання поглинає всі інші, людина втрачає щоденні радості. А навіть найдрібніша неприємність нерідко вважається катастрофою, а просте побутове завдання задачею сленського масштабу. Гормональний механізм депресії ми бачимо, наприклад, у депресії після пологові. Звичайно, не кожна жінка, а це залежить від індивідуальних особливостей нервової системи, впадає у цей стан, але уважно до себе у цей період І бути варто. І шлях до депресії та неврозів – тривале знаходження у стресових факторах. Особливо, коли ми не реагуємо на стрес адекватно. Відповідною активністю. Тоді стрес чи тривалі стреси руйнують нас зсереди. Як на практиці виглядає лікування депресії? Якщо ми визначили, що це дійсно такі роза, як це лікується? Для насела. Нужно понимать, что депрессия это всегда признак заболевания. Но это не всегда само заболевание. То есть депрессивное состояние возникает при действительно затруднениях в жизни больного. Да? Депрессия возникает как? Последствия какой-то органической патологии, гормонального сбоя, сосудистых нарушений кровообращения головного мозга. Депрессия может возникать и как сама собой, как отдельное заболевание в результате нарушения функционирования мозга. Если это трудности в жизни, то должна быть психологическая коррекция, направленная на э, решение этих трудностей, на нахождение нового пути в жизни человека. Если же за депрессией стоит сосудистые изменения, гормональные изменения, то лечение должно быть направлено в первую очередь на коррекцию физиологических изменений в организме. Антидепрессанты, например, которые применяют психиатры, это не панацея. Они лечат симптом депрессии, но часто не решают саму причину заболевания, если диагностировано неправильно антидепрессанты однозначно помогают при эндогенных депрессиях, когда сам сбой микрофункционирования мозга приводит к депрессивным состояниям. И не решать проблему, если человек испытывает депрессию из-за какой-то жизненной проблемы, из-за того, что муж алкоголь. Но в любом случае, пока человек принимает антидепрессант, ему будет хорошо. Оборвет прием, он столкнется с той же проблемой, с которой депрессия началась все же таки трохи хочется подробить, как на практике выглядит сам процесс лекувания. Я отвечу, как это выглядит у меня, да? а, не как выглядит вообще. Когда человек приходит с жалобами на депрессию, для меня эти жалобы ничего не значат. Почему? Потому что человек начитался интернета, человек начитался книг и сам себе поставил эту диагноз. Не надо скрывать тот, что депрессия стала некоторым фетишем, который оправдывает нашу лень, наши слабости. Да, я не могу работать, не могу начинать ничего нового, потому что у меня депрессия. Хотя часто при диагностике мы видим, что это не депрессия, это лень или ты просто слаб или просто требование зависания или просто так тебе удобно. Если я действительно вижу депрессивное расстройство, для меня важно понять. Оно уровня психологического, то есть действительно какие-то жизненные трудности, проблемы привели, неправильные стратегии жизни, привели к этой депрессии. Или депрессия вызвана какими-то биологическими механизмами. Я человеку предлагаю два стратегии лечения, причем обе стратегии могут быть совмещены. Первая стратегия это психологическая, психотерапевтическая помощь, которая поможет человеку решить свою проблему. И тогда депрессия пройдет. Тут есть и плюсы, и минусы. Плюсы – тот, что это направлено на излечение самой проблемы. Минусы в том, что человеку надо меняться, человеку надо менять способ своей жизни. Иногда это не очень возможно, а иногда это может привести к сложностям еще большим, чем те, с которыми человек встретился. То есть человеку надо менять свою жизнь. Второе ⁇ это тот, что сразу этот способ не подействует. Человеку нужны дополнительные силы, ресурсы, время, чтобы справиться со своим состоянием. А он и так истощен, он и так в депрессии. Второй, вторая стратегия, второе направление лечения ⁇ это медикаментозное лечение. Тут тоже есть свои плюсы и минусы. Плюсы в том, что это работает. Минусы в том, что это не решает психологическую проблему. Поэтому, если человек за время, пока у него депрессия пройдет, найдет себе силы самому справиться с проблемой, то депрессия не вернется. Есть такие случаи. Приходит ко мне бизнесмен, у которого депрессия, потому что ему надоело направление бизнеса, которым он занимается. Я ему прописываю антидепрессант, ему становится легче, и на фоне избытка сил он придумывает новое направление, которое его завлекает. Мы отнимаем антидепрессант, но депрессия не возвращается. Почему? Потому что он сам изменил свой стиль жизни. Да? Работа. Но если это не случается, если человек пережил время приема антидепрессанта, просто в счастье, не поменяв свою жизнь и не замечая проблемы, которые вокруг него, проблемы все равно возьмут свою. Однако не всегда мы угадываем, не всегда мы даем ровно столько сил, чтобы решить проблему, а не замешать проблему химии. Это в случае психологической проблемы в депрессии. Если проблема и причина возникновения депрессии не психологическая, а гормональная, возрастная, это эндогенная депрессия, то, конечно, на первом уровне будет лечение медикаментозное, направленное на причину депрессии. Психологическая поддержка возможно, но она не решит проблему. Да? То есть мы можем психологически поддерживать, но пока проблема исток депрессии не решится фармакологически, ничего с этим человеком не изменится. То есть мы работаем, прежде всего, не с депрессивным розводом, мы работаем с той причиной, которая его изумовала. Або с физиологической, або с другой причиной, которую мы видим с а, диагностики. И лишь вы эту причину, мы можем указать правовое решение. Я предоставляю самому больному решать стратегию излечения, потому что с некоторыми людьми я бы поработал психологически скорее, но у них нет времени, нет желания э, на такую работу. И они говорят, нет, это значит, что мне антидепрессант, пусть мне будет хорошо. Пожалуйста, это хорошее решение. Если же они говорят, не, мне нужно психологически поработать, то я работаю психологически. Сложнее, когда они не верят, что причина депрессии биологическая, и что антидепрессант должен быть обязательно. Поработайте со мной как психотерапевт. Тут сложнее, тут приходится им В ряд случаях вот психологічних проблем, тому що я не вижу смысла так роботи з пацієнтом. Тепер що ви кажете схильність до депресії, це така риса, яка наслідується. Чи може депресія бути обумовлена генетично? Що ми можемо сказати про причини, чи можемо сказати про факти, які провокують депресію? Якщо чоловік був склонен к депресивного состоянию, то депресія може возникнуть Из-за жизненной ситуации сгорел дом, ушла жена. Но при этом нормальный человек придет в себя даже без психологической помощи в течение двух-трех месяцев после этого сильного, объективно-сильного стресса. Человек, у которого депрессивное состояние или уже начиналось, или была склонность к депрессивному состоянию, не вернется в норму. И начнется развиваться депрессия уже по своим закономерностям, и это будет депрессия, не связанная с стрессом, который спровоцировал депрессивное состояние. Определенные составляющие у нас врожденные. Есть люди, которые склонны к тоске. Есть, в конце концов, эндогенная депрессия, которая проявляется вне зависимости от психологических факторов в определенные периоды. Да, это сезонная депрессия, осенняя депрессия и так далее. Но Депрессия может развиться и без этих факторов. То есть факторы врожденные – это фоновые факторы, и не обязательно они запустят депрессию как состояние. А иногда такие факторы, наоборот, способствуют успеху человека. Например, такие люди, как Пушкин, Шевчук Юрий Ильянович, были склонны к депрессии изначально, именно в депрессивные состояния они писали действительно талантливые произведения. Это не значит, что они не страдали, но это состояние свойственное им и состояние, которое обуславливает их личность. До речи, про сезонные заглострения. Чем мы мы сезонные не в депрессивных условиях? Человек зависит от внешней среды и зависит от сезона. Однако не всегда именно сезон, именно погода спровоцировала депрессию. Например, в нашей культуре принято лето воспринимать как сезон отдыха как сезон отпуска. И человеку, у которого есть некоторые проблемы, думают, все, я поеду на море, я поеду в Турцию, и жизнь изменится. Он едет на море, проблемы отходят на второй план. Он чувствует себя хорошо, весело, он отдыхает. Потом в августе, в сентябре он приезжает с моря и встречает все ту же унылую проблему. И снова впадает в состояние грусти и соски. И эта груз и тоска еще более действует на него, чем до отдыха. Потому что он думал, все, я поеду в отдых, все пройдет. А бах, не получилось. Поэтому осенью, как правило, люди чаще обращаются к специалистам, чем в другое время года. Но не всегда сама осень провоцирует. Иногда это провоцирует просто культура смены обстановки. А мы можем сказать про превентивные меры? Если мы например, вживаем витамины, какие-то полезные комплексы микроэлементов. Можем вам сказать, что мы обеспечили себе счастливое життя без депрессии. Здоровая жизнь и здоровое социальное окружение – это залог благополучия человека. Он не может предотвратить наступление депрессивных состояний в принципе. Но если человек хорошо питается, у него добрая семья, у него хорошая работа, то вероятность возникновения депрессивных состояний, естественно, меньше. И не надо искать в чем-то панацею. Да? Если есть убеждение, что будем пить витамины и все будет хорошо, то знаете, оно ошибочно. Да? Ни одно из современных средств не может предотвратить депрессию и не может изменить жизнь, если вы не готовы сами строить свою жизнь. Если вы изначально умеете любить себя, знаете себя, знаете, что нужно в данных обстоятельствах для себя, то вы строите свою жизнь так, как вам комфортно. И, естественно, вам лучше живется, чем когда вы не знаете это, чем когда вы постоянно придумываете себе проблемы или откладываете свое счастье на завтра. А с какого века вообще человек может быть в депрессивном состоянии? Например, детский век. У детей депрессия чаще выражается не так, как у взрослых. Она выражается в детских фобиях, нарушениях сна, в заболеваниях соматической природы. Болит живот, болит голова, ничего не хочу, в капризах. И не расценивается родителям и окружением, как депрессия. Депрессия в юношеском возрасте выражается как скорее протестные реакции или показушные реакции. Ой, весь мир плох, хочу выброситься из окна. Не обязательно это депрессия, это может быть и манипулятивное отношение к родителям, а может быть депрессия. Депрессия в более зрелом виде приобретает в нашей культуре характер скрытой депрессии, потому что человек молодой, и ему трудно признать, что он слаб и что он в депрессии. Он напрягается и пытается бороться, пытается мобилизовать свои силы для борьбы с депрессией. В остаточном возрасте накладываются сосудистые поражения, старческие поражения, у женщин климактерические поражения. У мужчин наблюдается так называемый кризис среднего возраста, когда мужчина понимает, что он не достиг тех целей, которые запланировал в юности, в молодости. И он пытается наверстать упущенное. Депрессия – это симптом. Депрессия бывает практически при, при всех психиатрических заболеваниях, кроме разве что маниакальных состояний, когда человеку патологически весело. Да. При любых других он как симптом может… При... Присутствувати у доньки проблеми зі сном вже півроку жаліється на безсоння. Може, щось у школі вона у восьмому класі. Що це може бути без підпису? Это может быть все что угодно. Если учесть, что она в восьмом классе, период активного роста, гормональной перестройки, то это может быть просто проявление дисбаланса некого гормонального, неврологического, которое вызывает проблемы со сном. В то же время это период активной социализации человека, но мы заранее не знаем, есть ли они или нет. Поэтому это может быть проблема как психологического характера, так и просто неврологического характера. Без обследования и без действительно очной консультации ответственность на этот вопрос невозможно. Моя сестра заявила, что была у лекаря и ей диагностировали депрессию. Она действительно, какая то дивно, в последнее время справами не занимается на человеке баласту. Хочу запитати, як це можна взагалі діагностувати і чи може бути, що вона просто обдурила лікаря, щоб її всі жаліли. А Євген. Всегда надо знать, что врач предоставляет услуги. И предоставляет услуги тому человеку, который к нему обратился. Не мужу этого человека, не его окружающим, а именно тому человеку, который обратился. Если человеку хочется ничего не делать, то врач поможет ему в этом, да, естественно, потому что человек за это платит деньги, да, в случае коммерческого обращения или платит налоги в случае государственного обращения, хотя государственную медицину я плохо верю, практически не верю, это моя позиция. Тут еще есть моральный аспект, потому что лечение пациента и диагноз пациента все-таки это личное дело пациента. Поэтому, когда в лечение пациентов вмешиваются родственники, братья, сестры, мамы, бабушки, дедушки, это снижает качество лечения, если лечение правильно. В данном случае я ничего не могу сказать о квалификации врача, о вашей сестре и о вас лично. Поэтому, поэтому судите сами. Років п'ять тому мій психотерапевт, до якого я тоді ходила, призначив мені антидепресанти. Здається, місяці три приймала. Я пам'ятаю назву, і вони відпускаються без рецепту. Чи можна час від часу приймати такі препарати? Бо я пам'ятаю, що мені стало набагато тоді краще без підпису. У культурі є необоснована боязнь антидепресантів. Эта боец, наверное, сформировалась еще в советское время, когда антидепрессанты были тяжелыми препаратами, не несли очень много побочных эффектов. И такие препараты на сегодняшний день практически не используются. На сегодняшний день используются препараты, которые длительно применяются, применяются в основном не 3 месяца, а 6-8 месяцев. И действительно помогают. Они достаточно безопасны для организма. И есть люди, которые регулярно их пропивают или пропивают долгое время, года. При этом это улучшает их состояние и не несет явного вреда их здоровью. Если это действительно был правильный антидепрессант, если у вас действительно была депрессия, то его принимать нужно. Единственное, что не нужно назначать сам себе таблетки. Это должен регулировать врач как назначение, так и отмен. Самолечение – это плохо. Как видим, не так страшны ликувания депрессии, як само заболевание. Тож, давайте с ним працювати, якщо це потрібно. А життя ще простіше до зустріч.